элемент дом. По команде дом. В двух руках еда. Собака сначала делает элемент обойти. Видео было раньше. Когда собака находится у правой ноги, вот у вас собака входила, вы отставляете левую ногу. Правой рукой показываете туда, что у вас появилась дырочка между ног, и заводите к левой руке. И делаете вот здесь движение такое, даете собаке еду. Дом, хорошо, дом, молодец, дом, молодец, дом. Можно пробовать двигаться назад. Молодец, дом. Команда дом в двух направлениях делается, и вперед, и назад. Потом есть еще и повороты. Дом, молодец, дом, хорошо, дом, молодец, отлично, дом, молодец.